уже прошла сирена закончилась пришла за своим майном У меня было назначено на 12 годину добрый день на 12 годы. Ага, Ты пошла? да, подождете?

может, могут, только руки крутить и воевать с женщиной и с ребенком. А еще рыться в трусах, приходить в масках, прийти к женщине с ребенком с автоматами. Ну это вообще нонсенс. Просто позорные мусора. Ребят, я вернулась, я сейчас буду, чтобы не нарушались мои права. Согласно 34 статье Конституции, я веду сама видеопротокол для того, чтобы мои права не были нарушены, а не нарушены в полном обсязи, потому что я являюсь инвалидом, на меня было неоднократное нападение, плюс была погроза в бывшем, была угроза изнасиловать малолетнего ребенка, мусора, к сожалению, ничего не делают. Я писала звернение про узнаки в чине ребенок также обращался, но результата ноль. Поэтому отключаться я не буду. Нет, вы в кабинет, когда зайдете, вы отключаете. А, вы... ну, я включу. Вы включаете видео, не, вы едете, вы... вы спустите. Вы видео можете включить, и вы трансляцию. Ну, а вдруг вы меня... Mm. на меня будете нападать? Ну, желаю, Костяна, вы а сколько раз у меня в кабинете были? Слушайте, я зверталась еще до погроз в идет про погрозы от Швеца, что если они закроют свой рот, я пойду в СИЗО или еще хуже. Вы нашли, вы мне лично в кабинете, вы... на прошлом нашем, подождите, в прошлом нашей встрече, вы сказали, что вы найдете того ублюдка, который угрожал изнасиловать мою дочь. Где ваше слово офицеры? Я не могу понять. Я хочу посмотреть в глаза этому ублюдку. У вас дети есть? Вы заявили. Писала. Вы нет, <просу> никакого вообще телодвижения нет. Задайте вопрос следователю. Которого... Так я до вас зверталась, а у меня это право. Вы звернулись. Ну, то, так нет, и какой результат? Вы звернулись, потому что заявлено в суде. Нет, а какой результат? Ну, так спитай того следствия, как ты проводит быстрого расследования. у меня, вообще никаких Я приходила в райдел, куда я писала, у меня никаких... нету ни данных, вообще никаких... Ну, телодвижений нет. Вопросы, значит, слушайте, вы вообще не работаете, вы умеете только и дела. там стрим заканчивается, мы на седьмой этаж поднимаемся, и стрим на этом заканчивается. Почему? Находятся уголовные дела. Я буду снимать тогда только себе. Я вам еще раз. Говорю. Я ваш кабинет снимать да, не буду. Я вам еще раз. Говорю. Вот, ребят, видите, что боятся. Боятся они, боятся ответственности, потому что видеопротокол, чтобы потом не увидели все, это все, это правозащитники, это журналисты, это не только наши телеканалы, это телеканал BBC, которому огромное спасибо за публикацию, с которой я обратилась к ним. Спасибо тем ребятам, которые помогали перевести мне на английский язык материал и видеообращение моего, моей детины. Все. Все это когда ноги холодные. А я живая. Так, ребят, я сейчас выключу эфир, но буду э, записывать на камеру.